Всем привет! Меня зовут Кайсин Антон. Сейчас я расскажу про ремкомплект без снятия и разбора рулевой рейки. Применяется он на автомобиле Honda CR-V третьего поколения. Года выпуска с 2007 по 2012. Ремкомплект разработан для автомобилей с электрорейкой. Как правило, они имеют моторы объемом 2 литра. На автомобиле с гидрорейкой такой ремкомплект не подойдет. Расположение руля слева или справа значения никакого не имеет. Устанавливается он с пассажирской стороны. Принцип действия. Дублирует втулку, расположенную внутри рейки, то есть принимает на себя нагрузку. Родная втулка остается внутри, ее извлекать не нужно. Теперь расскажу про саму втулку и материалы. Она состоит из 3 частей. Первая – это обойма. Выполнена из дюрали. Отлично держит втулку и не раздавит посадочное место при установке. В обойме сделаны 2 сквозных полукруглых отверстия. Вот мы их видим. Это дополнительные каналы для пропуска воздуха. Внутри запрессована втулка. Сделана из стали. Она принимает на себя ударную нагрузку. По внутренней поверхности стальной втулки нанесено покрытие. Видимо, оно черного цвета. Это износостойкое полимеризованное напыление. Выполняет антифрикционную функцию. По своему физико-химическому составу оно оптимально подобрано под вал рулевой рейки. Допуски на проектирование и изготовление запрессовку измеряются в сотых миллиметра. Внутренний диаметр составляет 27 мм. Если у вас электрорейка и вал ранее не протачивался, то втулка отлично подойдет. Втулка крепко держится за счет запрессовки и не выпадает во время эксплуатации. Зона запрессовки у нас, вот она, меньший наружный диаметр обоймы втулки. Проверенный на практике срок службы 40 тысяч километров и более. Это при условии правильной установки, отсутствия повреждений вала или его коррозии. Гарантия составляет 6 месяцев или 10 тысяч километров пробега. В комплекте обязательно идет инструкция. В ней отражена вся самая актуальная информация. Необходимо внимательно читать инструкцию. В описании будет ссылка на видео по определению стука в рулевой рейке и по установке ремкомплекта. Важно знать, видео возможны отличия. Для заказа у нас ремкомплекта позвоните по указанному номеру телефона в углу видео, либо свяжитесь с нами любым удобным для вас способом. Наши контакты указаны в описании. Подписывайтесь на наш канал, Instagram, группа ВКонтакте и других соцсетях. Пишите вопросы в комментариях. Спасибо за внимание.